Очень важный турнир для нас приближается, и мне бы хотелось, чтобы в нашей нашей сборной царил мир и, и дружба. Поэтому я я привык отвечать за свои поступки, за то, что я делаю, и нужно, нужно в любой ситуации оставаться мужчиной. И я, я признаю то, что то, что я сделал, ну то то излияние на было, было неправильно и я, я полностью виноват так что я надеюсь что Тарас возьмет руку и мы будем со спокойной душой готовиться к ярус ну то есть мы с Андреем э, сели переговорили то есть все вопросы решены э, все нормально мы обсудили то, что было э, все сделано на эмоциях. Э, надеюсь, этого больше никогда не повторится, э, потому что э, нам все-таки э, долго вместе играть, да, даст Бог, если позволит нам здоровье сборной. И поэтому э, на это как бы, конфликт исчерпан, и все, мы теперь спокойно готовимся э, с, ну, там, шаг в финалу Кубка, а сборная будет готовиться непосредственно. Поэтому хочу вас シャワー。